Вашему вниманию хотим представить один из топовых станков в нашей линейке. Это станок Metaltech Nexus 55MY. Станок предназначен для обработки деталей различных длин и диаметров. Благодаря гидравлическому трехкулачковому патрону может зажимать достаточно тяжелые и длинные заготовки, которые мы поджимаем гидравлической задней бабкой. Данный станок отвечает всем современным требованиям, которые предъявляются к токарным станкам, как по квалитету, так и по качеству обрабатываемой поверхности. Данная модель с наклонной станиной – это уже следующий шаг в развитии токарных станков. Наклонная станина имеет ряд преимуществ, таких как удобство работы оператора, уменьшение износа пластин, улучшенный отвод стружки из зоны обработки. 12-позиционная револьверная голова с приводными блоками позволяет производить фрезеровку сложных контуров с оборотами фрезы до 3000 оборотов в минуту. Ось Y с большим диапазоном движения порядка 90 мм значительно расширяет функционал и номенклатуру обрабатываемых деталей. Например, мы можем нарезать резьбу фрезами на боковых поверхностях и плоскостях детали. Достаточно массивные приводные блоки позволяют использовать инструмент больших длин и диаметров, что значительно увеличивает режимы резания и тем самым сокращает время обработки детали. Также на станок устанавливается широко известная и хорошо зарекомендовавшаяся себя система измерения Renishaw, которая улучшает и ускоряет работу оператора, а также минимизирует ошибки в привязке инструмента. На станок устанавливается операционная система Sinumerik 828D, широко известная и распространенная в Российской Федерации. Операционная система и инструкции к ней полностью переведены на русский язык, поэтому у операторов и наладчиков не возникнет проблем при работе с данной системой. Но даже если человек знакомится с ней впервые, то освоение не займет много времени. На станке имеется функция Shop Turn, которая позволяет прямо со стойки писать достаточно сложные фрезерные и токарные программы, что позволяет не прибегать к услугам программистов. Станки находятся на нашем складе на территории Российской Федерации. Мы имеем свою сервисную гарантийную службу, которая проводит пуск-наладку станков только нашего производства. Поэтому с момента продажи до запуска станка на производстве у клиента проходит минимальное количество времени. На все наши станки распространяется гарантия 2 года. Мы имеем запасные части на складе в Российской Федерации, что позволяет сократить время ремонта и избежать простоя оборудования клиента.